общем, не удалось понять поближе этих птичек. Остается. Все, что не съем, то понадкусаю. Красивые птички. Нам надо погонить. Что нужно прогнать? Зачем? Нам надо погонить. Покормить? Ага. Надо там. Будем гонять. А тут домик нету. И тут нету домик. Там нету много домика. И все нету. Что, Саша? Кила, мне заносить кила, а не базара, надо съесть. И тета, она нашла, и я хочу сама. Она не дает? И я хочу сама. А бабушка не дает? А не пачка дается. Дается. Вот дается. Вот так.